Здравствуйте, дорогие друзья и подписчики. Сегодня немного отвлечемся от темы дивана и сделаем интересную вещь. На мой взгляд, это интересная вещь. Это пружинно-песочные часы. В программе Autodesk Inventor я не нашел никаких уроков по созданию этой пружины. Так что давайте попробуем сделать ее сами. Переходим к созданию детали. И давайте сразу же здесь пропишем параметры. Высота пружины ВП 90, диаметр пружины 70 и диаметр проволоки, которая будет использоваться у нас в пружине, поставим 1,7. Эти пружины используются в блоках Банель, а в независимых пружинных блоках используется в основном пружина бочка. Но есть матрасные пружины вида песочные часы. Создаем эти параметры, жмем готово. Создаем отрезок осевой. Параметр высоты выставляем ВП. У нас уже он создан. Окей. Создаем отрезок вспомогательной геометрии. Жмем отрезок, устанавливаем его чуть ниже нашей верхней точки, вытягиваем в сторону и опускаем чуть ниже под углом. Жмем ОК. Дальше в размерах от крайней точки до центра до нашей осевой ставим размер и указываем ДП, это диаметр пружины, минус ДПР, диаметр проволоки. От этой линии до верха нашей осевой устанавливаем размер ДПР, диаметр пружины, деленное на 2. И вот этот вот отрезок устанавливаем, давайте в 50. Потом эту точку мы горизонтально совместим с центральной точкой нашей оси и проставим угловой размер между нашей наклонной линией и нашей осевой. Жмем принять. Зайдем в параметры. Я сейчас вышел из эскиза, и вот это вот D4 назовем угол. Жмем готово. Переходим обратно в наш эскиз и создаем окружность по центру, у нашей наклонной линии. И диаметр выставляем диаметр пружины ДПР. Окей. Все, мы создали наш эскиз. Здесь есть вспомогательные размеры, которые нам нужны. Жмем принять эскиз и создаем пружину. У нас уже выбрался эскиз. У нас есть осевая. Количество витков поставим 2. Высота. Здесь мы вместо 1,7 поставим ДПР. И D0 высота пружины. То есть что мы здесь сделали? Мы взяли высоту пружину, разделили на 2. То есть нам нужно наверх увести ее и вниз. И вычли из этого всего еще диаметр пружины деленное на 2. Это как раз так, чтобы у нас наша пружинка была вровень с нашей осевой.
по верхней грани. Конус. Здесь выставляем угол. Прям так и пишем угол. Поворот R. Торцевой виток. Плоская часть мы ставим 270. Переходная часть 180 градусов. То есть это у нас получается вот эта вот часть. 270 это вот она вот по кругу обошла. И 180 градусов это переходная часть. То есть она вот с большой уходит в маленькую пружинку, высоту. То есть если мы сейчас уберем, то мы увидим вот просто вот такую пружину, которая у нас идет от центра и вниз до нижней точки. А торцевой виток нам сделает закругление в самом низу по плоской части. Жмем ОК. Все, у нас создалась наша половинка. Дальше мы переходим в пружину. Эскиз делаем видимым. И переходим опять создать пружина. Выбираем нашу, точнее всего у нас уже выбрано. Здесь меняем направление. У нас все данные сохранены. И жмем ОК. Теперь эскиз можно скрыть. Все. Вот она, наша пружина. Вот. И теперь давайте просто назначим ей сталь какую-нибудь нержавеющую. Все, вот наша пружинка готова. Мы можем у этой пружины изменить размер, зайти просто в параметры, да, и высота пружины поставить там 110. Все, вот у нас чуть повыше стало. Теперь про количество витков. Как можно увеличить количество витков? Давайте зайдем в параметры. Чтобы при изменении высоты нашей пружины менялось и количество витков, нам нужно вот эти вот D8 и D16 здесь проставить формулы. Это можно сделать просто. Высота посадки, деленная на 20 миллиметров. Допустим, сделать это таким образом. Ну, соответственно, еще разделить это все дело на 2. То есть сделать это таким образом, но тогда вот эту вот формулу нужно будет скопировать и сюда. Поэтому мы поступим немного другим образом. Мы возьмем и добавим числовой параметр количество витков. Соответственно, такой параметр задавать нельзя. То есть либо мы пишем параметр без пробелов, или если мы хотим пробел ставить, то тогда нижнее подчеркивание надо сделать. Вот. И здесь как раз вот установим, что здесь у нас без единиц. А здесь установим, пропишем такую формулу. Высота посадки минус, не минус, а высота посадки, деленная на 20 миллиметров, обязательно прописывать миллиметров, деленное на 2. Вот. Если мы хотим количество витков сделать без дроби, ну там 3 или 2 витка, то нам нужно сюда перед нашей формулой добавить слово round, округление. Открыть скобку и закрыть скобку.
Вот у нас получается 3 витка. И теперь вот этот вот параметр мы просто берем, вставляем сюда. Также мы можем и расстояние виткам добавить. Добавляем параметр высота витка. Здесь проставим, допустим, 25 миллиметров. И вот эту вот высоту витка скопируем и вставим вместо 20 миллиметров. Готово. Все, как мы видим, наша пружина готова. Мы через параметры можем ее менять, либо зайти в iLogic, добавление формы и добавить сюда форму высота витка, то есть все вот эти вот вещи сюда добавить. Здесь, соответственно, прописать высота пружины. Здесь указать диаметр пружины. Диаметр проволоки. Количество витков. И можно указать шаг витка. Окей. И теперь через форму спокойно менять, не залезать в параметры, а через форму выставлять нужные нам размеры. Все. Это на самом деле вообще не сложно. Диаметр пружины поставить там, допустим, 80. Диаметр проволоки установить там, допустим, в 2 миллиметра. Шаг установить в 20. Жмем готово. Ну, 20 и 25 особо сильно не влияет, я так понимаю, потому что у нас здесь создано количество витков, формула создана с округлением. Давайте уберем это округление и посмотрим, как теперь у нас это работает. Как мы видим, у нас вот эти вот окончания нашей проволоки не на одной плоскости находятся. Не, сейчас на одной. Ну все правильно, оно же начинается с одного. Нет, не прав я. Переходим в форму и давайте попробуем изменить шаг витка на 25. Вот, пожалуйста, уже идет рассинхрон, да, то есть это у нас в одной плоскости, это в другой. Установим в 15 шаг витка. Давайте что-нибудь 16 поставим. Вот так вот можно делать спокойно и при этом получать ту пружину, которая нам нужна.
Можно еще, конечно, добавить параметр, где-то у нас тут был D3 50 миллиметров. Можно на самом деле еще его добавить сюда к нам вниз. Диаметр центрального, диаметр витка в центре, так скажем. Диаметр витка, центр. И здесь установить там 50. Теперь мы скопируем, поставим сюда и жмем готово. Добавим в нашу форму последнее вот это вот значение. Жмем на форму и диаметр витка давайте поставим 40. Все, вот у нас уже немного другая пружина. Можно ее поставить 60. Но ставить 70 на самом деле я сейчас поставлю, но нет, давайте так, диаметр пружины, если я сейчас установлю в 50, сейчас будет крах. Да, как мы видим, у нас пружина наша не создается. Поставим обратно 70, а здесь установим обратно наши 50. Высоту витка, высоту пружины 110. И шаг витка поставим 20. Можно здесь установить еще 40. Все, вот так вот. На самом деле это несложно, это все очень легко. Наша пружина имеет вид, и на самом деле есть еще один момент, который можно рассмотреть. Перейдем в среды, Inventor Studio, создадим временную шкалу анимации, в избранных параметрах выберем высота пружины, и сейчас на самом деле мы количество витков завязали на высоту, но я сейчас все равно покажу это дело. Правой кнопкой по избранным анимации параметры анимации, и в завершении поставим здесь давайте 90. И здесь в завершении поставим 10. Окей. И смотрите, то есть можно на самом деле ее проанимировать. Но тут у нас добавляется количество витков. То есть на самом деле, поскольку я завязал, то мы здесь просто видим, как она меняется. Так, остановим. И давайте в избранных параметрах установим количество витков. Окей. И здесь в параметрах анимации оставим 2,75. И также в продолжительность установим 10. Все, мы завязали количество витков, жмем ОК. И теперь попробуем проанимировать это дело снова. Смотрите, у нас количество витков никуда не исчезает, пружина остается в первоначальном виде по количеству витков. Вот так вот. Как я раньше говорил, это несложно. Самое главное — это
обучение. На самом деле я раньше, еще по молодости, уделял очень много времени своему сыну. Там он просил меня поиграть в игры, погулять. Вот. И на обучение не оставалось времени совсем. Через какое-то время он у меня подрос, я закончил с играми и начал самообразование. Изучил 3ds Max, который мне позволил потом заниматься визуализацией. Это было начало. Потом я увидел программу Autodesk Inventor, начал изучать ее, 3D Max забросил. Честно, потому что перспективу видел именно в проектировании мебели. Вот. И вот уже на протяжении, наверное, лет так 5 я иногда работаю в инвенторе. Но для образовательных каких-то целей. То есть для того, чтобы мой мозг начал работать, чтобы он не забывал, как это все делать. Включалось пространственное мышление. Вот. И так вот периодически ищу всякие вещи, которые можно сделать, показать вам. И уже, наверное, на протяжении года воплощаю все свои знания в этой программе Autodesk Inventor. Я в свое время и пилил, и оббивал, и поролонил диваны, но никогда не занимался конструированием. И по жизни мне посчастливилось познакомиться с одним человеком, который просто дал мне задачу. Мне нужна мебель, и нужна быстро. Начал проектировать я при помощи Excel. То есть включал пространственное мышление, видел, как должен выглядеть тот или иной элемент, начинал в Excel записывать размеры деталей и тем самым создавал экселевские таблички, в которых прописаны были размеры деталей. И на самом деле я так занимался конструированием без каких-либо 3D-шек. Я занимался конструированием на протяжении где-то полугода. Достаточно быстро мы развили компанию. И после этого я понял одну проблему. То, что Excel это хорошо, но если приходят новые люди, у которых не работает пространственное мышление, которым нужно видеть картинку, они, соответственно, стопорятся, и приходится их учить. После этого я вернулся обратно к Autodesk Inventor и начал конструировать там. И последние где-то, наверное, 1,5 года все мои разработки уходят из инвентора, только через него. Вот так вот немного я о себе рассказал, показал вам пружину. На этом, наверное, все. Не забывайте подписываться на канал, нажать колокольчик, чтобы не пропустить следующее видео, поставить лайк и написать комментарий к видео. Ведь на самом деле все эти видео я делаю для вас. Всем удачи и пока. До новых встреч.